Про пол часть 2 мы остановились, что положили утеплитель, ветрозащиту, сверху были снова доски, но был небольшой нюанс, нам пришлось на какое-то время забрать домой теленка, поэтому новый пол опробовал он. Также Алексей оставил место, где сделал отдельно люк, чтобы можно было спускать в подпол картошку. Поверх досок была еще фанера. Дети были в восторге, уже было очень тепло. Я не могла оставить эти ужасные оранжевые стены, поэтому перекрасили еще их, постелили линолеум. Получается вот такая красота. Это наш люк в действии. Внутри, конечно же, оставили продухи. Получился некий такой бутерброд, как я его называю, но очень тепло.